Ну вот, ребят, купил сегодня чайник в магазине домовой. Новый с подсветкой по акции. Цена ему была 1300, по-моему, да? Да. А мы его купили за 999 по акции. Вот еще даже не включал. Давно такой хотел стеклянный, чтобы был с подсветкой. Вот, сейчас будем тестировать его. О, Наташ, смотри. Давно я такой хотел. Все, вот первое сейчас нажатие было. Ну, вот так вот. Пока вроде все нормально. Там видно будет. Так вот. Ну ладно, я с вами прощаюсь. Всего доброго.